Мы согрешили, жили беззаконно, неправо поступали пред Тобою, не сохранили, не исполнили, но Ты заповедал нам. Но не оставь нас до конца, Боже отцов, ибо ныне мы искупленные чада Твои. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Я согрешил, жил в беззакониях и нарушил заповедь Твою до встречи с Тобою, ибо я рожден в грехах и к язвам своим приложил еще раны. Но сам Ты помиловал меня, как милосердный Боже отцов. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Тайны сердца моего я открыл пред Тобою, судьей моим. Воззри на смирение мое, воззри на скорбь мою, обрати внимание на мое ныне осуждение, и сам помилуй меня, как милосердный Боже отцов. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Саул, некогда потеряв ослиц своего отца, неожиданно с известием о них получил царство. Душа, не забывайся, предпочитая свои скотские стремления Христову царству, за напоминание о сем. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Если Бога отец Давид некогда и вдвойне согрешил, будучи уязвлен стрелою прелюбодеяния, сражен был копьем мщения за убийство, но ты, душа моя, сама страдала более тяжко, нежели этими делами, произвольными стремлениями. Но ты усыновил меня, Иисусе. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Давид некогда присовокупил беззаконие к беззаконию, ибо с убийством соединил прелюбодеяние, но скоро принес и усиленное покаяние. А ты, коварнейшая душа, совершив большие грехи, раскаялась перед Богом и была прощена. Слава Тебе, Боже, на слава Тебе! Давид, некогда изображая, как бы на картине начертал песнь, которой обличает совершенный ум им проступок, взывая: «Помилуй мя, ибо согрешил я пред Тобою одним Богом всем, сам Ты очистил меня». Слава Тебе, Боже, во слава Тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне Троица Святая, нераздельная, единосущная, и одно Божество, Светы и Свет, три Святы и одно Лицо Свято, Бог Троица, воспеваемая в песнопениях, воспой же и ты, душа, прославь жизнь и жизни Бога всех. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воспеваем Тебя, благословляем Тебя, поклоняемся Тебе, Богородительница, ибо Ты оставила, ибо Ты родила одного из нераздельной Троицы Христа Бога, и сама открыла для нас, живущих на земле, небесные обители. Кого прославляют воинства небесные и перед кем трепещут херувимы и серафимы, того все существа и творения воспевайте, благословляйте и превозносите во все века. Слава Тебе, Боже, на слава Тебе! Помилуй меня, грешника, Спаситель, пробуди мой ум к обращению. Прими кающегося, умилосердись над взывающим. Я согрешил пред Тобою, спаси. Я жил в беззакониях, и Ты помиловал меня. Слава Тебе, Боже, на слава Тебе! Везомый на колеснице Илия,
Зайдя на колесницу добродетелей, некогда вознесся как бы на небеса, превыше всего земного, помышляй, душа моя, об его восходе. Слава тебе, Боже, наш, слава тебе! Некогда Елисей, приняв милость Илии, получил сугубую благодать от Господа, и ты, душа моя, получила этой благодати за воздержание. Слава тебе, Боже, на слава тебе! Елисея, милостивую Ильи, некогда разделил поток Иордана на ту и другую сторону, и ты, душа моя, получила еще большую благодать за воздержание и веру в Иисуса Христа. Слава тебе, Боже, на слава тебе! Самаритянка некогда угостила праведника с добрым усердием, а ты, душа, если не примешь в свой дом ни странника, ни пришельца, зато будешь извержена вон из брачного чертога с рыданием. Ты сам соделал меня странно приимным. Слава тебе, Боже, на слава тебе! Ты, несчастная душа, непрестанно подражала неистому нраву Гиезия, нечистому нраву Гиезия. После искреннего покаяния и обращения к Господу ты, душа моя, отвергла его сребролюбие и, оставив свои злодеяния, избегла огня гиенского. Слава тебе, Боже, наш, слава тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Безначальный Отче, собезначальный Сын, Утешитель благий, Дух правый, Родитель Слова Божия, безначальное Слово Отца, Дух животворящий и созидающий, Троица единая, помилуй меня. И ныне, и присно, и во веки веков, аминь. Мысленная Порфира, плоть Эммануила соткалась внутри твоего чрева, пречистая, как бы из вещества пурпурного. Поэтому мы почитаем тебя, истинную Богородицу. Рождество от бессменного зачатия неизъяснимо. Рождество от бессеменного зачатия неизъяснимо. Безмужной матери нетленен плод, ибо рождение Бога обновляет природу. Поэтому тебя, как Богоневесту Матерь, мы все роды православно величаем. Слава тебе, Боже, на слава тебе! Ум изранился, тело расслабилось, дух болезнует. Слово потеряло силу, жизнь замерла, конец при дверях. Но вот ты встретила Искупителя своего Иисуса, несчастная душа. И Он исцелил тебя, одел в брачную одежду. Слава тебе, Боже, наш, слава тебе! Я воспроизвел пред тобою, душа, сказания Моисея о бытии мира и затем все заветное Писание, повествующее о праведных и неправедных. Из них ты, душа, стала подражать не последним, а первым, не согрешая перед Богом, получив по благодати от Него силу побеждать грех. Слава тебе, Боже, наш, слава тебе! Ослаблен закон, но воздействует Евангелие, не пренебреженно все Писание тобою. Пророки и всякое слово праведника не потеряли силу. Язвы твои, душа, исцелились врачом Иисусом Христом, исцеляющим тебя. Слава тебе, Боже, на слава тебе! Из на
Старого Заветного Писания привожу тебе примеры, душа, возбуждающие в тебе умиление. Так подражай праведным, отвращайся примера грешных и умилостивляй Христа молитвою, постом, чистотою и непорочностью. Слава тебе, Боже, наш слава тебе! Христос, сделавшись человеком, призвал к покаянию разбойников и блудниц. Покайся, душа, дверь царства уже открылась, и прежде тебя входят в нее кающиеся фарисеи, мытари и прелюбодеи. Веди меня по неложному обещанию твоему. Слава тебе, Боже, наш слава тебе! Христос сделался человеком, приобщившись ко мне плотью, и добровольно испытал все, что свойственно природе, за исключением греха, показывая тебе, душа, пример и образец своего снисхождения. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Христос спас волхвов, призвал к себе пастухов, множество младенцев сделал мучениками, прославил старца и престарелую вдовицу. Их деяниями жизни подражай, душа, иначе горе тебе, когда будешь судима. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Господь, постившись 40 дней в пустыне, наконец взалкал, обнаруживая в себе человеческую природу. Не унывай, душа, если враг устремится на тебя, но да отразится от ног твоих молитвами и постом. Слава тебе, Боже, на слава тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Прославим Отца, превознесем Сына, с верою поклонимся Божественному Духу, нераздельной Троице, единой по существу, как свету и светом жизни и жизням, творящему и просвещающему пределы вселенной, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Сохраняй град свой, пречистая Богородительница! Под Твоею защитой он царствует с верою и от Тебя получает крепость, и при Твоем содействии неотразимо побеждает всякое бедствие, берет в плен врагов и держит их в подчинении. Преподобный Отче Андрей, моли Бога о нас. Андрей, досточтимый отец преблаженный, пастырь критский, не переставай молиться за воспевающих тебя, чтобы избавиться от гнева, скорби, погибели и бесчисленных прегрешений нам всем, искренно почитающим память твою. Кто тебе не ублажит, Пресвятая Дева? Кто ли не воспоет твоего пречистого Рождества? Безлетно было от Отца, воссиявый Сын Единородный, той же от тебе чистое пройде, неизреченно воплошися естеством Бог Сый, и естеством быв человек нас ради, не во двою лицу разделяемый, но во двою естеству неслитно познаваемый, того моли чистое всеблаженное, помиловатися душам нашим. Когда я взываю, услышь меня, Боже, правды моей, в тесноте ты давал мне простор, помилуй меня и услышь молитву мою. Сыны мужей, доколе слава будет в поругании, доколе будете любить суету и искать лжи, знайте, что Господь отделил для себя святого своего. Господь слышит, когда я призываю его, гневаясь, не согрешайте, размыслите в сердцах ваших, на ложах ваших и утишитесь. Приносите жертву правду и уповайте на Господа. Многие говорят, кто покажет нам благо? Яви нам свет лица Твоего, Господи. Ты исполнил сердце мое весельем с того времени, как у них хлеб и вино и елей умножились.
спокойно ложусь я и сплю, ибо ты, Господь, един даешь мне жить в безопасности. Господи, не в ярости Твоей обличай меня, не в огневе Твоем наказывай меня. Помилуй меня, Господи, ибо я немощен, исцели меня, Господи, ибо кости мои потрясены, и душа моя сильно потрясена. Ты же, Господи, доколе, обратись, Господи, избавь душу мою, спаси меня ради милости Твоей. Ибо в смерти нет памятования Тебе, во гробе кто будет славить Тебя? Утомлен я воздыханиями моими, каждую ночь омываю ложе мое, слезами моими омочаю постель мою, иссохло от печали око мое, обветшало от всех врагов моих. Удалитесь от меня, все делающие беззаконие. Ибо услышал Господь голос плача моего, услышал Господь моление мое, Господь примет молитву мою. Да будут постыжены и жестоко поражены все враги мои, да возвратятся и постыдятся мгновенно. Доколе, Господи, будешь забывать меня до конец, доколе будешь скрывать лице Твое от меня, доколе мне слагать советы в душе моей, скорбь в сердце моем, день и ночь, доколе врагу моему возноситься надо мною, призри, услышь меня, Господи Боже мой, просвети очи мои, да не усну я сном смертным, да не скажет враг мой, я одолел его, да не возрадуются гонители мои, если я поколеблюсь. Я же уповаю на милость Твою, сердце мое возрадуется о спасении Твоем. Воспою Господу о благодетельствуешь у меня, и буду петь имени Господа Всевышнего. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. С нами, Бог, разумейте языцы и покоряйтесь. Яко с нами Бог. Услышите до последних земли, яко с нами Бог. Могущие, покоряйтеся, яко с нами Бог. Аще бо паки возможете, паки побеждены будете, яко с нами Бог. И жаще совет совещевайте, разорит Господь, яко с нами Бог. И слово ежеаще возглаголите, не пребудет в вас, яко с нами Бог. Страха же вашего не убоимся, ниже смутимся, яко с нами Бог. Господа же Бога нашего того освятим, и той будет нам в страх. Яко с нами Бог. Яще на Него надеяся буду, будет мне во освящение. Яко с нами Бог. И уповая буду на Него, и спасуся им. Яко с нами Бог. Все аз и дети, я же ми даде Бог. Яко с нами Бог. Люди, ходящие во тьме, видишь свет велий. Яко с нами Бог. Живущие во стране и тени смертной, свет воссияет на вы. Яко с нами Бог. Яко отроча родися нам, сын, и дадеся нам. Яко с нами Бог. Его же начальство бысть и на раме Его. Яко с нами Бог. И мира Его не с предела. Яко с нами Бог. И нарицается имя Его, велико совет ангел.
яко с нами Бог. Чуден советник, яко с нами Бог. Бог крепок властитель, начальник мира, яко с нами Бог. Отец будущего века, яко с нами Бог. С нами Бог, разумейте, языцы, и покоряйтесь, яко с нами Бог. День прошед, благодарю тебя, Господи, вечер прошу, с ночью без греха подашь мне, спаси, и спаси меня, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. День прошед, славословлю тебя, Владыка, вечер прошу, с ночью без соблазненства подашь мне, спаси и спаси меня, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. День прошед, песнословлю тебя, святый, вечер прошу, с ночью ненаветен подашь мне, спаси и спаси меня. Верую во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же от Отца рожденного прежде всех век, света от света Бога, истина от Бога, истина, рожденна, несотворенна, единосущна, Отцу им же вся бывша, нас ради человека и нашего ради спасения, шедшего с небес и воплотившегося Духа Святого и Марии Девы и вочеловечился, распятого же за ныне Понтием Пилатом, и страдавшего и погребенного и воскресшего в третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса и сидящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судите живым и мертвым, его же царствием не будет конца. И в Духа Святого Господа истинного и животворящего и же от Отца исходящего, и же с Отцем и Сыном споклоняемо и славим о глаголом живу пророки, во едину святую соборную и апостольскую церковь, исповедую едино крещение восставление грехов, чаю воскресение мертвых и Святая Владычица Богородица, моли о нас грешных. Пресвятая Владычица Богородица, моли о нас грешных. Пресвятая Владычица Богородица, моли о нас грешных. Вся небесные силы, святых ангел и архангел, молите о нас грешных. Святый Иоанн, пророче и предтеча и креститель Господа нашего Иисуса Христа, моли о нас грешных. Святые славные апостолы, пророки и мученики, и все святые, молите о нас грешных. Преподобные и богоносные отцы наши, пастыри и учители вселенной, молите о нас грешных. Непобедимая, непостижимая и божественная сила честного и животворящего креста, не остави нас грешных. Боже, очисти нас грешных. Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше, святые посети, исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небеси, на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Просвети очи мои, Христе Боже, да никогда усну в смерть, да никогда речет враг мой. Укрепился на него. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, заступник души моей, буди Божий. Яко посреди хожу сетей многих, избавь меня от них и спаси меня, блаже, яко человека любит, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Яко нимом и дерзновение за премногие грехи наши, ты же от тебе родшегося, моли, Богородица Дева, много бы может моление матери, ко благосердию владыки, не презри грешных мольбы все чистая, яко милостив есть и спасти моги, и же и страдать я нас изволивый. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого бы ответа недоумеющей, сию тебе молитву, якая владыцы грешны, приносим, помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, помилуй нас, на Тебя уповахом, не прогневайся на зело, ниже помяни беззаконий наших, но презрены, не яко с благоутробины избавит, но и от враг наших, Ты боеси, Бог наш, и мы люди Твои, все дела рук Твои, и имя Твое призываем ныне присно, и во веки веков. Аминь. Милосердие двери отверзи нам, благословенная Богородица, надеющаяся на Тебя, да не погибнем, но да избавимся Тобою от бед. Ты, Бос, еси спасение рода христианского. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, сил с нами буди, и много бы разве Тебе, помощника в скорби не има мы. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утверждении силы Его. Господи, сил с нами буди, и много бы разве Тебе, помощника в скорбях не има мы. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величества Его. Господи, сил, сна.